Somebody's watching me. Ловите топ находок для настоящего мужчины. Досмотрите это видео до конца, и вы узнаете, как преподнести лучший подарок в его жизни. Универсальный компрессор накачает все, что нужно. Колеса, мечи, велосипеды и мотоциклы. Встроенный фонарик и павербанк делают его еще полезнее. А гарантия 2 года и чехол в комплекте добавляют уверенности. Следующий must-have – налобный фонарик с датчиком движения. 5 режимов света и до 10 часов работы делают его идеальным для спорта, ремонта и походов. Для дачи и авто незаменима мощная мойка, прочный кейс, ЖК-экран, регулировка напора и гарантия 2 года. И финальный товар – воздуходувка, которая раздует мангал, надует матрас и уберет снег за минуту. Желаем вам незабываемых эмоций от покупок.